По поручению главы республики и инициативе Общественной палаты в детской республиканской клинической больнице после ремонта побывал министр здравоохранения Владимир Селиванов и заместитель председателя правительства Рустем Келихсаев. Главврач больницы Мурат Икаев подробно рассказал о проделанной работе. Во время обхода были продемонстрированы фотоснимки. На них больница до ремонта. Я сам, как говорится, своими глазами, не как наблюдатель. У меня, к сожалению, был такой случай, когда я привез своих детей сюда, в больницу, и, естественно, картина была удручающая. Да? То, что сегодня я увидел, оно как бы радует глаз. То, что сегодня говорили представители Общественной палаты нашей республики, и при этом демонстрировали какие-то фотографии, это говорит о том, что здесь разительные перемены к лучшему, и о них нужно, конечно же, говорить. Хотя, я же подчеркиваю, сегодня здравоохранение, оно не в лучшем состоянии находится, и мы знаем все эти проблемы, как просто рядовые обыватели. Мы каждый с этим сталкиваемся, и проблемы с нехваткой медикаментов, и, может быть, с квалификацией сегодня нашего медперсонала, да, эти проблемы, мы с этим сталкиваемся. Но сказать о том, что никакой работы не ведется, это было бы неправильно. ДРКБ готовится к 75-летию. Уже завершились практически все ремонтные работы. Чистые новые помещения, старые изношенные коммуникации заменены на новые. Отделение реанимации, детской урологии, эндоскопическая и экстренный операционный блок полностью оснащены. Томограф фирмы Philips 64 среза стоимостью 28 миллионов рублей. Новый рентгенодиагностический комплекс стоимостью 8 миллионов рублей. Новые аппараты УЗИ, эндоскопические стойки, травматологические, хирургические. Новые операционные столы корейского производства с функцией запоминания формы тела пациента. Ну, то есть вот такие, дыхательная аппаратура. Вот в этом корпусе в неонатологии мы в реанимации, я уже об этом раньше говорил, купили шикарное такое, не скажу другое слово, шикарное швейцарское оборудование, искусственная вентиляция легких и так далее. Ну, то, что необходимо для реанимации новорожденных. Детская клиническая больница пополнилась новым эндоскопическим оборудованием и аппаратами ультразвукового исследования. В 4 операционных новые корейские койки, где количество операций в день доходит до 15, а то и больше. Готов к полноценной работе кабинет рентгенодиагностики. Единственное пожелание у меня к нашему населению, к нашим мамам, чтобы они берегли то, что есть. Это первое. Второе, мы с нашими единомышленниками подумали и решили, что было бы очень замечательно, актуально, важно здесь, на территории детской больницы, сделать детскую площадку. Вот. Мы уже переговорили с министром здравоохранения, он дал добро. Я думаю, что общественность поддержит, мы подключим все общественные фонды, думаю, они не откажутся. Процесс лечения, пока шел ремонт, не прерывался. Больные в палатах при наличии полисов получают бесплатные лекарства и здоровое диетическое питание. Зампред спрашивал пациентов, всем ли больные довольны, однако на свой вопрос получал лишь положительный ответ. Открытым остается вопрос о капитальном ремонте пищеблока детской больницы. Для того, чтобы возобновить работу пищеблока, здесь сделали косметический ремонт, и этого крайне недостаточно. Проблема должна быть решена к 2015 году. Кардинальные перемены, нас это очень радует. Поэтому мы бы хотели, чтобы, конечно, не только одно учреждение, но так шаг за шагом и другие учреждения превращались вот в такие же учреждения, которые сейчас видели мы. Посетили несколько палат с больными, и, конечно, вопросы были одни и те же. Как с питанием, как с условиями. И кроме вот в одной палате, только женщина сказала, что они на диете и они приносят питание издавна. Все остальные сказали, что они питанием довольны. Капитального ремонта ждет инфекционный корпус детской больницы, но гораздо дешевле реконструкция обойдется строительство нового отделения, считает министр здравоохранения республики. В перспективе модернизация всей больницы. Залина Губурова, Евгений Маркин, Осетия ТВ.